принесли судьба, но кончик хвостика лисица замочила, и ко льду он примерз. Беда невелика, легко его отправить. Рвануться только посильней и волоском хотя десятка два оставить. Но как испортить хвост? Чувствую, такой пушистый, раскидистый, золотистый. Нет, лучше подождать, а вось и он тебе придет, как хвост отброви. Отдать! Вот ждет, пождет, а хвост лишь боли примерзает. Глядит, и тень светает. Народ шевелится, и слышны голоса. Тут бедная моя лица.